есть возле дома моего тропа одна. Задача выйти на нее весьма трудна. Тропинку окружают заросли густые, зигзаги мозга, сердце моего она. На фронт по этой тропке шел отец мой милый, по ней же бабушку свою нес на могилу, по ней дитя скоропостижно проводил. Всем, кто оставил след здесь, памятник воздвиг я. В степи дорог так много, яму придорожья. В горах не заблудись, сынок, будь осторожен. По тропке проводив меня, сказала мать, дороги, что морщины на иссохшей коже. Хожу по этой тропке, падая, вставая. Ищу дорогу, вновь ищу не уставая. В местах чудесных ярких много так дорог. Споткнувшись, падаю и страстно вновь шагаю. Разрушенный дом. Лежат простершись гордо горы тут вокруг. Жаляу по сети и маленький аул. Местечко Карасас должно быть где-то рядом. Его увидишь ты, сюда приехав, друг. Увидишь лес зеленые ложбины, прозрачные кипящие глубины. Там у ложбины дом разрушенный стоит. Войди туда, на срок не очень длинный. По-человечески свой проживая век, здесь тихо обитал смиренный человек. Как ни старался он вести хозяйство, плоды трудов его растаяли, как снег. Он прожил жизнь, рабом себя считая, а тут сын-первенец родился у него. Людским, согласно добрым пожеланиям, постелено на той из джута волокно. Так бабушка моя из чрева жизни и приняла меня, потомка своего. Отец народу позже стал начальник. Вот у ложбины склеп разрушенный стоит. Отсюда жизнь моя берет начало. В моей душе есть много разных кладов. Бродил я долго вечером по саду. Целующихся парочка сидит. Прошел, не оглянувшись. Это правда. Тогда я вспомнил осень или лето. Давно в саду мы отдыхали этом. Вот точно так же, в сумерках когда-то, испытывали страсть мы до упаду. Мы двое, сев подальше от людей, друг друга грели в пламенных объятиях. И точно в эту пору, в это время, в саду случилось так, с двоими теми. Звучал за нами юности вопрос, пока вас не пугает утро бремя. Моя любовь во мне, суровой жизни обретая столько лет, не знаю точно я, любил я или нет, ведь если в юности я пламенно любил бы, тогда не испытал бы столько горьких бед. О подлинной любви все время я мечтаю, я сберегу ее, пусть даже потеряю. Свою я лебедь различу среди гусей, которая не знает вовсе расставания. Любимая, прошу прощения у тебя. Капризный нрав ты не показывай, любя. Не страсть ты у меня ищи, а уважение. С недавних пор погасшим чувствую себя.